Мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Я благодарю Тебя за сегодняшнее служение. Пусть Твой Дух двигается. Ты знаешь каждую нужду, Ты знаешь каждую потребность. Я прошу, чтобы Ты сверхъестественным образом, Отец, восполнял все эти нужды, все эти потребности. Отец, простери Твою руку на каждого. И дай, чтобы мы ушли отсюда с улыбкой. Благодаря Твоему прикосновению. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Ну что ж, здравствуйте, или как мы, да, здравствуйте, хранители домашнего очага. Меня же не было, да, вы знаете, я был в Африке. Прилетел вчера, или позавчера уже, да, позавчера. Или вчера вообще-то, я забыл уже, ну, уже все. Короче, слава Богу, я хорошо съездил. Спасибо за те, которые молились за меня. И за все то, что вы делаете, за те, которые служат здесь дома. Месяц веры. И, конечно же, мы будем говорить о вере. Я проповедую сегодня на теме. У меня очень хорошее, удачное название на русском. Но я не знаю, как это формулировать лучше на русском. Я на английском так говорю. Fight your way to victory. Fight your way to victory. Как бы я хочу, чтобы слово fight там выявилось. Это как отвоюй, да. Завоюй, да. Завоюй твою победу верой, да. Завоюй твою победу верой. Давайте так скажем. Завоюй твою победу верой. Вот, давайте так скажем. Завоюй твою победу верой. Завоюй твою победу верой. Так, Ефесянам 6 глава 16 стих. Ефесянам 6 глава 16 стих. Написано. А паше, то есть прежде всего, возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Будем все считать вместе. Раз, два, три. Хорошо, потом вернемся к этому. Не все открыли, или не у всех Библии есть. Слава Господу. Ну что, Ефесянам 6 глава, 16 стих. А паче всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Щит веры. Щит веры. Now, Бог здесь называет веру щитом. Это важно. Бог называет веру как? Щит. Бог называет веру щитом. Как это понять? Вера – это щит. Что такое щит? Щит здесь имеется в виду, мы все знаем, что такое щит по-русски. Это оружие воинствования. Щит – это оружие войны. И здесь Бог говорит, щит – это оружие войны. Вера – это оружие войны. Многие из нас часто, когда мы говорим о вере, мы думаем, что мы говорим о чем-то пассивное, о чем-то спокойное, о чем-то индивидуальное, о чем-то душевное. Нет, вера – это что-то конкретное. Вера – это не абстракция. Давайте мы все скажем, вера – это не абстракция. И вера не абстрактна. Вера – это реальная вещь. Вера – это живая вещь. Вера – это живая вещь. Допустим, написано, Евреям, 11 глава, 1 стих. Что там написано? Вера же есть. Да, осуществление. Но я хочу, чтобы мы остановили на эту первую фразу. Вера же что? Давайте мы все это скажем. Вера же
когда мы говорим что-то есть, потому что по-русски можно было просто говорить «вера это» или «вера что-то просто». Но по-русски это не нормальная формулировка. По-русски это так не говорится, что вера есть. Но это значит, что-то Бог выделяет нам. Что-то Господь подчеркивает специально. Поэтому, когда Бог использует такой неординарную формулировку, это значит, Бог что-то нам очень подчеркнут, что вера не просто абстрактная, потому что мы думаем, из-за того, что мы не видим веру, мы часто можем думать, что она абстрактная. Но Бог хочет, чтобы мы поняли, что вера – это что-то живое, это что-то конкретное, это что-то, реальное, это что-то существенное. Поэтому написано, вера же есть. Допустим, я возьму этот стакан. Стакан это есть у меня в руках. Стакан это есть здесь на сцене. Есть. Реальная. Кафедра есть на сцене. Кафедра стоит, есть. Вера такая же сила реальная. Она актуальная. Она субстанция реальная. Она это что-то живое. Это что-то существенное. Можно трогать, можно держать ее. В духовном мире. Но мы его не видим, оно невидимое, но оно реальное. Поэтому она говорит, вера есть. То есть, если у вас есть вера для чего-то, вы будете это знать. Есть ли у вас вера или нет? Вы доверяетесь Господу или нет? Но и тут, в другом месте Писания, Ефесянам, 6 глава, 16 стих, говорит о том, что вот эта вера, которая есть, она также есть щит. Вера. Возьмите щит. Почему возьмите? Слушайте сюда. То есть можно взять его в руках. Если Бог говорит, возьмите же. Возьмите. Если оно не реальное, я не могу его взять. Потому что вера есть существенная субстанция. Оно есть живое. Оно есть что-то существенное. Из-за этого могу взять. Поэтому Бог знает об этом. Поэтому Бог к нам обращается и говорит, возьмите. И я могу взять только то, что есть. Я не могу взять воздух. Потому что оно не существенное. Оно абстрактное. Оно, то есть, нельзя его взять. Но если Бог говорит, возьмите же. Щит веры, значит, веру можно взять. Это значит, моменты будут в вашей жизни, когда у вас будут обстоятельства, ситуации, проблемы, и вы не будете знать, что делать, Бог говорит, вы сможете сознательно научить себя привыкать, приучить своему духовному человеку тому, чтобы конкретно, реально, живо взять, брать веру и верою одержать ту победу, которая нужна вам. И этой верою реальной, допустим, вы имеете ситуацию, что у вас нет, допустим, у вас нет работы сейчас. Работы нет. И вера, это та рука невидимая, которая берет от Бога и приносит физический мир. Каким образом можно это использовать? Как можно это реально? Говорит, Господь, у меня нет веры. Вернее, у меня нет работы. Но я хочу, чтобы у меня была работа. И Бог говорит, для решения твоей проблемы возьми веру. А как взять? Конкретно ты можешь пойти в Слово Божие, молиться, читать Слово Божие и позволить веру, которая у тебя есть, подрастить чуть-чуть. И конкретно принять решение верою. Это решение. Ты берешь решение. Это то есть, что ты принимаешь решение, ты берешь это щит. Ты берешь решение как существенная вещь, как живая реальность. Ты ее берешь. Я говорю, все, я найду работу. Я принимаю решение, я знаю, я найду эту работу. Ты принимаешь решение, ты берешь. Вера – это существенная вещь. Но, что хочу говорить сегодня? Как называется эту проповедь, кто еще скажет? Завоюй твою победу верой. Очень часто мы не знаем, что вера – это оружие войны.
Верою нужно воевать. Верою нужно сражаться. Верою нужно отвоевать свое здоровье. Допустим, ты больной. Ты должен не просто говорить, я верю, Господь, ты меня исцелишь. Причина, почему многие верующие не получают их чудеса. Почему чудеса Божьи не проявляются в вашей жизни. Почему Божья милость не проявляется в вашей жизни. Почему вы не видите Божью руку Божью в своей жизни. Это потому что вы не понимаете, что верою нужно сражать. О том, что верою нужно воевать. Написано, но возьмите щит веры, и которые вы сможете угасать раскаленные стрелы дьявола. То есть это веру, через которую ты воюешь с сатаной. Ты верою твоею останавливаешь всякое дело дьявола. Раскаленные стрелы дьявола, это может быть болезнь. Дьявол посылает тебе болезнь, и ты говоришь, 2 человека или 3, идите сюда. Что нужно делать? Допустим, ты начинаешь чувствовать опухоль в теле. Ты проверяешь себя сначала, Господь, как у меня? У меня нет ни прощения никому. Я не живу в грехе. У меня с собой отношения чисто. Я не вру, я не живу в нечистоте. Я живу... Ты должен сначала проверить себя. У тебя все нормально с Богом. Как только что ты видишь, что ты во Христе, все нормально, ты говоришь опухоль. Ты берешь свою веру. Как мы берем веру? Решением. Все. Ты сознательно, целенаправленно принимаешь решение воевать и сражаться с этой опухолью. Ты берешь это сознательно. Если ты чувствуешь, что у меня сомнение одолевает, у меня не хватает веры, у меня не хватает уверенности, что нужно делать? Набери материалы, если это касается исцеления. Что касается исцеления, материалы относительно здоровья, исцеления. И начинаешь читать Слово Божие, потому что вера приходит от слышания Слова Божьего. Накопляй Слово Божье в себе, как можно больше. Этим Словом Божьим ты увеличиваешь дозы, масштаба, силу веры, которая у тебя. И этим ты берешь и сознательно ты можешь брать эту веру и начинать просто идти в наступление против этого раскаленной стрелы дьявола. Ты начинаешь говорить, дьявол, я знаю, что он сам взял мои немощи и болезни. Поэтому я объявляю войну против тебя. Ты опухоль. Я проклинаю тебя в моем теле. Именем Иисуса. Но ты можешь это делать после того, как Слово, ты уже пропитан Словом Божьим. Когда Слово Божье уже есть твоя фундамент, основание. Ты начинаешь говорить, я проклинаю тебя, опухоль. Я говорю тебе именем Иисуса Христа. Ты засохнешь. Ты не принадлежит мне. Мое тело, это храм Бога Живого. Написано в этом Словом Божьим. Мое тело, это храм. Поэтому ты не можешь ничего здесь иметь. Но Бог говорит, всякий, кто разрушит храм Бога, что Бог говорит, что я сам разору его. Поэтому Господь против тебя этой болезни. Сам Бог разоряет тебя именем Иисуса. Ты пытаешься разрушить мое тело. Бог против тебя. Бог разрушает тебя именем Христа. Духом Божьим я говорю тебе, вон. И когда ты будешь несколько часов такую войну вести, дьявол так возьмет, он убежит так, что следующим утром проснешься, ты уже не будешь знать себя. Прямо сейчас, как я говорю, у кого-то есть проблемы кишечные, женские болезни. Короче, у вас женская болезнь. Сейчас, пока я это начал говорить, и вы начали чувствовать, и Дух Святой свидетельствует вам в сердце, что вот именно так вам надо поступать с вашей болезнью. Вы это чувствуете прямо сейчас. Вы придете домой 2-3 часа, закройте себя в комнату. Не нужно молиться против стрелы дьявола. Нет, это бесполезно. Многие верующие, это наша ошибка. Когда стрелы дьявола идут против нас, мы начинаем молиться. О, Господи, помоги, исцели. Это неправда. Это не так. Вера работает. Написано, возьмите щит веры, который вы сможете сами угашать. Щит – это оружие войны. Это значит, Бог дает нам веру, чтобы мы могли верою отвоевать себе все, что нам принадлежит. Все, давайте мы все скажем. Вера – это оружие войны. Вера – это оружие войны.
Это беда, это самая большая проблема недостатка верующих людей. Мы не понимаем, что верой нужно сражаться. Написано, я добрым подвигом подвязаться. Я добрым подвигом подвязаться. Сражался верою, подвигался. Подвиг его, это его вера. Он подвязался. Слово подвязался, это значит сражался. Слово подвязаться, это значит сражался, воевал. И, допустим, если у тебя нет работы, причина, почему многие верующие мучаются в церкви, дьявол над ними издевается. Верующие находятся в церкви, ни работы нет, ни квартиры нет, ни зарплаты нет, никакого устройства нет. И они говорят, ну я молюсь Богу, я служу Богу. Дьявол издевается над вами прямо у Бога нос. И Бог ничего не скажет, ничего не будет делать, пока вы не будете знать и понимать, что вам нужно не только вашу веру отправлять к Богу, вам нужно своей верою утвердить свою победу здесь на земле. Допустим, у тебя нет работы, или у тебя зарплата только чуть-чуть, 200 гривен, 200, это самое. И ты говоришь, мне нужно $200, чтобы жить месяц. И Бог говорит, ну, я тебя слушаю, слушаю. Пока ты не начнешь воевать и сражаться, верою ничего не будет. А потому что Бог уже тебе дал все для того, чтобы иметь жизнь благополучную и процветающую. Он уже все обеспечил, но нам надо уметь это все воспользоваться. Допустим, у него нет работы, или у меня нет работы. И я говорю, Господь, ты сказал, я тебя служу, и твое слово говорит, трудящийся достоин пропитания. Я тружу для тебя, я твой ребенок, я не сижу просто дома, я плачу свою десятину, я выполняю все условия, плачу десятину, служу тебе. Ты говоришь, трудящийся достойный. Я достоин это пропитание, поэтому дьявол, это ты мешаешь мне иметь процветание, иметь работу. Я иду против тебя, я запрещаю тебя, я разрушаю всякое твое господство над моей работой. Я беру власть над тобой, и я повелеваю тебя именем Иисуса. Выйди вон, уйти прочь от меня, отойди вон отсюда. Я говорю запад, прислав на мою работу. Я говорю востоку, прислав на мою работу. Я говорю северу и югу. Освободите мою работу. Дьявол, убери твою руку прочь. Бесы, уберите твою руку, ваши руки прочь. Именем Иисуса. Пускай пропитание идет ко мне. Потому что я трудящийся. И я достоин это пропитание. Я беру сейчас мое пропитание. Именем Иисуса. Я беру не меньше $200 в месяц. 200 гривен мне не принадлежит. И я иду на работу. Именем Иисуса. Верою. Я делаю шаг на встречу моей работы. Верою. Я иду заявление писать. Верою. Я иду стучать по окнам, а мы по дверям работодателей. Верою, я ищу возможности реализовать мои потенциалы. Верою, я буду иметь больше, чем мне надо. Это мое место, это моя зарплата, это мое право. Я имею это, я это беру, Господь, и я благодарю Тебя за это, Господь. Но до этого времени будь уверен, что ты собрался. Ты собрал свою веру, ты читал книгу, все, что Бог тебе обеспечивает, о процветании, о благополучии. Имей все это и будь уверен, что ты исполняешь все условия, что ты платишь десятину, что ты работаешь, ты не просто сидишь дома и ждешь зарплату, что ты выполняешь все условия Божьи. А тогда стань, возьми, написано, возьми щит и начни издеваться над дьяволом. Верою. Возьми щит и начни издеваться над дьяволом. Вот как мы одерживаем здесь победу на земле. Или может быть ты говоришь, Господь, куда я не пойду, все двери закрыты. Чтобы я не пытался делать все провал. Меня здесь не принимают, меня там не принимают. У меня семьи, родословие, папа умер рано, мама болеет, проклятие на моем ряду. А здесь я спасаюсь заниматься бизнесом, но я даже не имею ни деньги зарегистрироваться, ничего у меня не получается. Это потому что ты
razume, te ne poją dyszywo. U tebe razum tupoi, извините. Duch tupoi, te ne poją Boga. Если ты верующий, ты позволяешь, чтобы дьявол украл, издевался над тобой. Мне даже стыдно за тех верующих, которые говорят, вот у меня проклятие, вот, но дьявол меня держит, я не могу выйти замуж, или дьявол меня что-то держит, наш род, кто-то болеет, кто-то умер, это ерунда. Разве ты не знаешь, что написано в Яков 4:7, что покоритесь Богу и противостаньте дьяволу, и он убежит от вас? Как это делать? Верою. Потому что ты не увидишь дьявола физически. Никогда не увидишь дьявола физически. Потому что вера – это оружие войны. Что значит покоритесь Богу? Значит сначала будь в порядке с Богом. Будь уверен, что твоя жизнь с Богом в порядке. Покорись Богу. Это значит будь в Его воле. Будь полностью в Его подчинении. Покорись Богу. Живи правильно. И после того, как ты убедишься в том, что ты в порядке с Богом, написано, начни противостать, начни издеваться над дьяволом. Не дьявол над тобой должен издеваться, и чтобы ты потом жаловался, я не знаю, у меня не везет, не получается, у меня... Ты что, ты не в курсе, что ребенок ты, или что ли? Ты что, не в курсе, что ты ребенок Божий? Ты что, не в курсе, что ты Богом рожден, или что ли? Написано 1 послание Иоанна, 4 глава, 4 стих. Написано, дети, вы от Бога. Скажи кому-то, посмотри кого-то в лицо, глаза к глазу, и скажи, дети, вы от Бога. Дети, вы от Бога. Мы от Бога, спасибо. Это Бог пытается нас оживить и очнуть. И говорит, эй, дети, или как вас зовут? Валя. Валентина. Очнись, дорогая. Ну, разве ты не поняла? Ты что, как дьявол над тобой может так издеваться? Дети, ребенок, девушка, встань, ты же от Бога. Ты от Бога, я тебе напоминаю. Если ты от Бога, никакой дьявол не может над тобой издеваться. Ты, наоборот, должен издеваться над дьяволом. Дети, вы от Бога. Поэтому очнись, пойми, что ты от Бога. Стань на это. И начни говорить, дьявол, ты что, не понял? А не, которые ждут, чтобы кто-то пришел, изгнал от них бесов, чтобы кто-то пришел, освободил их. Перестаньте валять дурака. Не от вас бесов надо изгонять, это вы должны от других изгонять бесов. Вера есть оружие войны. Написано против вас, вы дети, вы от Бога. А что это обозначает, что дети вы от Бога? Там же в этом стихе, 1 Иоанна 4:4, пишется дальше, ибо больше тот, кто в вас, того, кто в мире. Пойми, дорогой, что кто-то в тебе. И если ты это понял, верою, что кто-то есть в тебе, это значит, нужно таким же образом, верою, начинать высвобождать, выпускать этого великого, сильного, большого Бога, который внутри тебя, чтобы этот Бог вышел наружу и начал издеваться, и начал воевать против той проблемы. Высвобождай просто, выпусти Бога. Написано, тот больше, кто в вас, того, кто в мире. Тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Значит, что мне надо делать, когда у меня проблема, чем я не могу справляться, который тяжело для меня. Мне нужно просто выпустить того Бога, который больше, который во мне, и позволять ему верою выйти с меня и начинать сразиться с теми моими обстоятельствами, с теми моими проблемами. И эта уверенность, что это Бог, больше, чем мои проблемы, больше, чем все бесов, больше, чем все кадунов, больше, чем все поши, которые наносили на меня. Это уверенность, это большого Бога, который во мне, он выйдет наружу, верою и поразит, и уничтожит всякие проблемы, которые идут против меня. Давайте мы все скажем, больше тот, который во мне. Больше тот, который во мне. Скажи, Бог во мне. Он большой Бог. Он не есть маленький Бог. Он сильный Бог. Он не есть слабый Бог. Он всемогущий Бог.
Нет ничего больше него. Нет ничего невозможного ему. Он со всеми может справляться. Поэтому верую. Верую. Я выпускаю этого сильного Бога, который во мне больше, чем того в мире. Я выпускаю тебя, Господь, чтобы ты, твоей силой, начал сражаться против того обстоятельства, против той трудности. Верою я стою в том, что я имею победу, что я больше, что я есть над, а не под. Именем Иисуса. Это моя позиция. Это мое положение. Это моя победа. Я имею победу. Я имею прорыв. Я имею ответ. Решение на мои проблемы и вопросы. Потому что я знаю того, кто во мне. Потому что я знаю, что он сильнее. И потому что я в курсе, что моя победа зависит от моей веры. Мне не нужно больше веры. Мне нужно просто воевать той верой, которая у меня уже есть. Аллилуйя. Дай Богу славу. Ваша вера, если вы будете уметь упражнять и использовать ее, ваша вера проложит вам дорогу в жизни. Что? Это прямо ко мне. Потому что Бог мне дал такое, и я сегодня просто убеждаюсь, что это слово просто ко мне. Потом я буду свидетельствовать об этом. Будет сильное свидетельство на всю церковь. Конечно. Допустим, некоторые наши ребята из нашей церкви, они пришли ко мне, они говорят, вот у нас, мы пытались заниматься бизнесом, и ничего не получается. Я говорю, чем вы хотели бы заниматься в душе? Они говорят, тяжелое дело, бизнес тяжелый. Это металл, это нефть, что только бандиты там, что нас предупредили, что только за прошлый год, что уже 9 человек расстрелили, те, которые занимаются металлом. Я говорю, вот, поэтому вы должны туда идти. Во-первых, вы должны быть уверены, что вы не будете этим заниматься только ради себя, не для того, чтобы зарабатывать деньги себе или имя себе. Скажите Богу, что я хочу этим заниматься, только чтобы твое имя прославилось. Я хочу туда идти, только чтобы твое царство туда принести. Только используй меня, Господь. То есть будьте уверены, что у вас сердце чисто. Будьте уверены, что у вас мотив правильный. Если вы этим хотите заниматься и искать не своего, а Божие, чтобы полностью вам было все равно, сколько денег там и так далее. Вы хотите только Божье имя возвеличить. Если вы уверены и убедите Бога в этом, тогда идите туда. И я молился за них. Они сейчас начали мне говорить, пастор, невероятно. Такие уже чудеса начинают происходить. То есть все люди, которые, это же закрытый бизнес. То есть никого не пускают туда. Почему-то они сказали, вы нам понравились. Давайте мы вас, допустим туда. Сюда. То есть начали контракты подписывать с ними. И так далее, и так далее. Я говорю, это из-за того, что если мы знаем нашу веру, что верою, если даже всех убивают там, написано в Слове Божьем, что 1000 упадет одесну твою, и 10 000, на другую сторону твою, 10 000 упадут, но ничего не приблизится к тебе. Если ты это знаешь, что ты верою в этом Слове, что пускай падают направо, пускай падают налево, пускай ни у кого не получается, но потому что я иду туда именем Господа. И написано, что благословлен и всякий идущий именем Господа. Именем Господа я иду туда. Я знаю, что я благословлен. Именем Иисуса Христа я стою над этим словом, что упадут одесну меня, упадут направо, упадут налево. И сколько бы не упали, ко мне не приблизится. Именем Иисуса я не боюсь, я не страшусь, я ничего не переживаю ни о чем. И я иду завоевать эту территорию. Я приношу туда силу Божию и славу Божию. Я иду именем Господа. И написано, если я иду именем Господа, что блаженным идущий именем Господа. И раз я пришел именем Господа, я принимал блаженство, всякое благословение, что в этом бизнесе я принимал для себя именем Иисуса. Это мое блаженство, это моя территория, это моя земля, это мой бизнес. И я беру его именем Иисуса. И если даже тебе говорят, мы пошлем тебя мафию, мы пошлем тебя милиции, мы пошлем тебя МВД, скажи
імені Ісуса Христа написано, що Господня земля і все то, що наповняет ее. Я верю Богу. Господь, это твоя земля. И я стою на этим словом. И я говорю, моей верою, это моя. И будет мне. И все то, кто написано, всякий, кто выступит против меня, упадет ради меня. Кто придет против меня с одной дорогой, убежит семи дорогой. Одной дорогой придут и семи дорогами убегут от меня. Именно Иисуса я стою на этом слове, что все бандитов, все мафии, все МВД, которые выступят против меня, одной путей, они семи путями убегут от меня, потому что они не найдут дорогу, которая привела их. Именно Иисуса Христа я стою на это. Это мое дело, это мой бизнес, и я это беру во славу Бога. И это будет прославлять Господа. И здесь я буду зарабатывать деньги во славу Бога. Это вы просто верою этим образом, верою вы завоевайте территорию, верою вы занимаете землю, верою вы завоеваете то, что вам принадлежит. Кто-нибудь понимает меня или нет? Но если у вас будет слабое слово, знание Слова Божьего, если у вас, вы не читаете Библию, вы не читаете литературу, которая могла бы вам дать информацию, и о том, что вам принадлежит в Библии, вы не сможете так говорить, потому что вам не будет на чем стоять. Но если вы будете читать Слово, вы будете искать Божье обетование и литературы, проповеди такие, слушать вновь и вновь, чтобы ваша вера укрепилась. Тогда вы сможете брать ее, потому что когда вера, тем больше вера ваша растет, тем больше она становится существенной для вас. И тем легче вам брать эту веру. Написано, возьмите щит веры. Вы сможете тогда брать эту веру и начинать конкретно сражаться этой верой. Кто-нибудь откройте там. Допустим, вы мне говорите помолиться, да? Не, я поймал вас. Я сейчас проповедую. Кто-нибудь возьмите микрофон, и вы будете читать. Я буду говорить слова Писания, вы будете читать. Вот женщина только что подошла ко мне. Протянулась. Я прошел мимо нее, и она воспользовалась ситуацией. И она дала мне список, вот бумагу. За кого надо помолиться. Не надо читать, да? Не важно, что там. Это за себя или за детей? За сына, вот. Надо помолиться за сына. Я не буду считать, что там. Обычно я бы помолился. Потому что я, некогда считать, объяснить всем. Я только молюсь, да? Но сегодня я буду вас показывать, как это делать. Может быть, до сегодняшнего дня вы молились и ничего не получилось. Вы станете деворой Божий. Деворой, да? Деворой, как это? Деворой, Библии. Вы знаете Девора? Женщина, которая пошла на войну против врагов Израиля и повела народа Божьего в войну. То есть вы станете, женщиной Божьей. Послушайте меня внимательно. Допустим, дьявол топит и утомляет вашего ребенка в алкоголь. И, допустим, он вас не хочет слушать или колется, или что-нибудь. И он вас не хочет слушать, не принимает вас ничего. Вам надо, даже не надо, после сегодняшнего дня, даже не надо с ним не спорить, не говорить ничего. Просто прийти домой. Но уже не так, какой вы сейчас мирная, сладкая женщина, спокойная, удрученная, разочарованная. Нет, вы бегите после этой проповеди. Вы бегите домой, бегом, только лишь бы вам побыстрее попасть домой один. И даже если вы хотите, еще лучше, возьмите копию этой проповеди. И вы будете слушать его и тут же молиться. Будете слушать и тут же молиться. То есть вы что будете делать? Закройтесь и вы скажете, дьявол, на тебе, я тебя поймал сегодня. Вот моя проповедь. Вот слово, которое пастор говорит. Оказывается, моей верою я могу издеваться над тобой. И я могу уничтожить тебя. И вам надо закрыться в комнату. Не такой, как вы сейчас стоите. И говорит, дьявол, именем Иисуса, это мой ребенок. Я пролила мою кровь над ним. Это мой ребенок, законный ребенок. Это мой удел. Это благословение Господа для меня от Господа. Написано, что ребенок это награда от Господа. Поэтому дьявол, именем Иисуса, покарабахоси келе мохосакабария, метерия махубория.
Нажите молиться, сколько это тянется, 2 часа, 3, 4, неважно. И начни молиться, именем Иисуса, я связывал тебя, духа наркомании, духа алкоголизма. Я приказывал тебя, я разрушал всякие твои дела над моим сыном. И я повелевал тебя, именем Иисуса, где бы он ни был сейчас, дьявол, отпусти его! Я разрушаю всякое твое влияние над ним. И я повелеваю тебя, ты поражен. Дьявол, верою изнутри, моей верою я изгоняю, я разрушаю твое влияние над ним. И я опускаю с Духа Божьего, чтобы Дух Божий прямо сейчас пошел к нему, облегчил его, и чтобы он сокрушился перед Богом, чтобы он бегом забежал в церковь, покаялся и начал служить Господу. Поэтому, дьявол, я над тобой тебя так побил, над тобой так поиздеваюсь, что в следующий раз, если ты увидишь, что я иду одной дорогой, ты 10-й дорогой убежишь от меня. Поэтому возьмите это письмо, и когда вы придете домой, вы начнете вот так сражаться. Верою издеваться и уничтожать силу, которая влияет на вашего сына. И он будет свободен. И он будет вместе вот так с вами сидеть. Вместе так с вами сидеть. Во имя Иисуса. Аминь. Допустим, однажды один проповедник у себя дома с женой, T.L. Osborne, кто его знает? Он был у себя дома и увидел, как полчища бесов начали вместе с дьяволом, сам дьявол и его окружение, демоны, начали идти по его улице. Они пошли в один дом, и там украли ребенка. 9-летний ребенок заболел и попал в больницу. И они смеются. Верующие, все верующие. Вот мы поймали их. Другой дом, они устроили аварию мужу. И он попал в аварию на самом деле. И Бог просто открыл глаза их, чтобы они видели это все. И это было конкретно, на реальное живое, реальное дело. Потому что как только что они пошли туда, крики дома. Что, муж попал в аварию, и действительно плачут. А они видят это все, как происходит в духовном мире. Что это дьявол стоит на улице и посылает разных бесов. Он называет их по разным именам. Он говорит, ты, демон аварии, иди сделай ему аварию. Ты побеги, как демон. И авария там кому-то. И они плачут. Он говорит, вот, дьявол без блуда, иди, заставь его или ее упасть в грех. Ее идиот, и кто-то тоже падает в грех. И действительно изменяет мужа или жену. Но послушайте, а потом, идите сидите. И потом дошло до дома Осборна. И говорил, это уже дьявол посылает другого. Его помощник сказал, вот, иди в следующий дом. Вот дом, идите туда, чтобы они начали драться между собой, муж и жена. И это был дом T.L. Osborne. И это была его жена. И его жена говорит, T.L., иди сюда по окно, через окно. Они видят, как это все происходит. Выглядывай через окно. Выглядывал. И говорит, посмотри. Как они говорят, они видели, как все это происходит. И говорят, они к нам домой идут. T.L. говорит, молодец, дьяволуга. Ты ко мне домой идешь. И говорит, давай. И жена говорит, что нам делать? Он говорит, нет, даже не надо ничего делать, не надо молиться. Мне просто интересно, что он будет действительно, неужели ко мне домой придет? И он говорит, я начал смеяться. Они начали смеяться, что давай, интересно, что они теперь делают? И они пошли, давай мы будем сделать, если мы попытаемся, чтобы они спорили, не получится. Их огонь, мы сделаем огонь в их доме, чтобы горел дом. И когда они начали идти, только что приблизились к этому дому, вера их, что они даже не молились, вера их, что они начали смеяться, когда атака идет. Это вера, которая смеется над опустошением. Это вера, которая даже говорит, не надо молиться. Вы знаете, что Бог сделал? Верою мы угощаем раскаленные стрелы дьявола.
он настолько был уверен, что он говорит, давай, посмотрим, он как фильм, на фильм смотрит. Он говорит, он даже не смеется просто. Как только что они приблизились к этому дому, они увидели, как огонь Божий окружил этого дома. Они не могли подойти, не могли проникнуть. 3 раза пытались, не могли войти вообще в этот дом. А потом они сказали, давай мы пойдем к старшему, к дьяволу, мы будем говорить. Ну, почему? Давай, пускай он даст нам больше полномочий, говорят. Они пошли к дьяволу, и он говорит, а вы куда пошли? Они говорят, вот к этому дому. Он говорит, вы что, не знаете, кто там живет? Кто там живет? Слава Богу, что вы пошли ко мне посоветоваться. Потому что если бы вы пошли в следующий раз, он бы избил от вас, они бы избили вас так, что кожи бы не остались на вас. И он говорит, никогда больше не смейте к этому дому подойти. Потому что я не хочу, чтобы из-за вас, чтобы у меня неприятности были, говорит. Кто-нибудь слушает меня или нет? Верою мы воюем и устанавливаем победу. Допустим, один человек, я тоже слушаю такое, говорил, вот один сумасшедший из его родственников, никто его не мог сдержать. Он бросает все туда-сюда, одержимый. И этот пастор говорит, он одержимый, хорошо. Давайте, они позвали, чтобы он помолился за него. Он говорит, я даже не буду молиться. Он говорит, я сейчас приеду, я за рулем, а вы его сажайте в мою машину. Посмотрю, что за бес, который войдет в мою машину. Что за бес, который сумеет остаться в этом человеке, чтобы войти в мою машину. Посмотрим. Сажайте его туда. Они его сажали туда. Как только что он сидел, тот повернулся к нему и говорит, привет. Он говорит, привет. Как тебя зовут? Меня зовут что-то. Он говорит, ты говоришь, что тебя... Он говорит, я не знаю, я нормальный. Соберите его домой. Он стал нормальный. Бесы эти оставили. Не могли войти в эту машину. Что это такое? Вера. Откройте, пожалуйста, 1 Тимофей. 1 Тимофей. 6 глава, 12 стих. 6:12. Кто считает мне? Подвязайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, которой ты и призван, и исповедал доброе исповедание перед многими свидетелями. Первая фраза, еще раз. Подвязайся добрым подвигом веры. Написано, подвязайтесь, Бог пишет нам. И говорит, подвязайтесь добрым подвигом чего? Давайте мы все это скажем. Подвязайтесь добрым подвигом веры. Что такое подвязаться? Сражаться. Давайте мы все скажем, верою нужно сражаться. Еще раз. Мы не поем верою, мы не играем верою, мы не сидим верою и говорим, о, мы такие верующие. Эй, брось это дело. Верою не спектаклом играем. И не в церковь играемся. А верою сражаемся. Это приказ. Добрым подвигом, или как там написано? Подвязайся добрым подвигом веры. Это приказ. Подвязайся. Подвязайся. Твой ребенок заболел, встань и начни сражаться. У тебя нет работы, или ты в нищете живешь, у тебя не везет в жизнь. Это потому, что ты настолько не понял ничего в Библии, что ты позволяешь этому. Скажи, слава Богу, я свободен. С сегодняшнего дня дьявол ты больше надо мной не будешь издеваться. Дьявол ты полностью поражен в моей жизни с этого дня. Потому что я начну сражаться. Я начну воевать добрым подвигом веры. И заметьте, пожалуйста, написано там, подвязайтесь добрым подвигом веры. Почему именно добрый?
Потому что всякий раз, когда человек осмеливает сражаться верою, эта битва всегда будет у него выигранная. Она всегда будет выйдет добрым. Если ты сможешь принять решение не сдаваться, но сражаться, сражение веры всегда приводит к чему-то доброму. Скажите это кому-то. Сражение веры всегда приводит к победе. И добрый подвиг, сражение веры всегда приводит к чему-то доброму. Если вы осмелитесь сражаться верой, все, знаете, что ваша победа в руках у вас. Написано, подвизайся, сражайся. Алло, братья и сестры, смотрите на меня сюда. Что теперь тебя беспокоит? Что теперь тебя волнует? Что это, о чем ты переживаешь на сегодняшний день? Опухоли в груди? Все это тебя беспокоит? Бог мне говорит сейчас тебе сказать. Объяви войну этой опухоли. Если ты чувствуешь, что ты слабый, и у тебя не хватает силы, набери книги. Покачай твою веру хорошо. У меня книги есть. Победа в твоих руках. Дух льва. И другие книги, и другие авторы тоже. Объяви войну. Что тебя волнует? У тебя грежа в Пахаве. Объяви войну этой игры. Просто сам найди время. Еще проблема многих из нас в том, что мы сами никогда не находим время для Бога. Мы не молимся. Мы не можем находить время, чтобы конкретно воевать. Может быть, у тебя нет прорыва в бизнесе. Ты работаешь. И это рынок и обстоятельства в обществе, они тебя задавляют, не позволяют тебе встать. То есть проблемы, экономика, инфляция тебя душит. Алло, инфляция может тебя душить только потому, что ты не воюешь. So я верую. Но проблема наша в том, что мы только занимаемся физическими делами, плотью. Найди время, закрой себя в один день, комнату, не выходи никуда, не кушай. Возьми пост, один день, закрой комнату, найди Слово Божие, напиши все места Писания и начни брать эти места Писания по одному. Открой один, и пока ты не прорвешься в духе, и ты не почувствуешь, что все, победа одержана, не уйди на другое место Писания. Открой второе место Писания, если даже час, или 2, или 3 придется тебя молиться, промаливать, пока ты не почувствуешь облегчение в сердце, не уходи в третье место Писания. И таким образом, то же самое. Если ты закроешься один день, ты не почувствуешь в сердце, что уже победа есть, закройся второй день, закройся третий день. Потому что тот, кто не готов воевать, тот не готов побеждать. Скажи это кому-то, если ты не готов воевать, ты не готов побеждать. Побеждают только те, которые воюют. Скажи это все. Кто не умеет воевать, то не может не увидеть победу никогда. Давайте мы скажем, дьявол, все, ты проиграл. Хана тебе, дьявол, ты попался, потому что с этого дня я больше тебя не буду терпеть. В моей жизни, в моем здоровье, в моей личной жизни, в моей судьбе, в моем бизнесе, дьявол, все, попался. Дайте Богу славу. Написано, возьмите щит веры. Вера – это существенная вещь, которую нужно взять. И подвязайтесь ею. Потрясающая вещь. К сожалению, из-за того, что концерт сейчас будет, я не смогу закончить эту проповедь. Но это даже еще не половина. Следующее воскресенье или четверг продолжим. Подождите. Еще не закончим.
Еще не закончено служение. Потому что я знал, что буду свидетельство у кого-то в отношении этой проповеди. Если у вас свидетельство, подойдите сюда за сценой. А также, если у вас жертву благодарения, тоже пройдите. Давайте я вам помогу. Наши повседневные проблемы. Что тебя волнует сегодня? Я хочу всем вам дать возможность, до того, как я помолюсь за вас, 2 минуты поиздеваться над дьяволом, прежде чем вы придете домой. И по-настоящему начнете это делать. Хорошо, вы теперь знаете, как это делать. Вы возьмите слово, поищите слово. Вы не знаете, вы сказали, я мало знаю Библию, я не знаю, где написано. Возьми книги, которые имеют отношение к этим проблемам. О вере, о уверенности. Читайте, заражайте вашу веру. И начните битву. Написано, что это будет заканчиваться добром. Добрым подвигом. Это добрый подвиг. Это закончится добрым. Не позволяй дьяволу украсть своего ребенка. Не позволяй дьяволу украсть свою жену. Не позволяй дьяволу украсть свою работу. Не дай ему ни 1 сантиметр. Потому что ты дашь ему сантиметр, он пойдет километр. Аминь.